Мы продолжаем освещать самые заметные события в студии. Валерия Наумова. Здравствуйте. И вот основные темы. Президент России Владимир Путин заявил, что пенсионерам нужно выплатить разово по 10 тысяч рублей. Эта выплата должна коснуться всех категорий пенсионеров. В Якутии волонтеры и жители Нерюнгринского района высадили 10 тысяч саженцев корейского кедра. Акция «Сохраним лес» прошла в субботу в урочище Налды. В Якутском медицинском колледже прошла торжественная церемония открытия мастерских по 4 компетенциям. Расскажем об этом подробнее. Президент России Владимир Путин заявил, что пенсионерам нужно выплатить разово по 10 тысяч рублей. Глава государства отметил, что повышение пенсии на 1000 рублей ежегодно будет превышать инфляцию. Однако сейчас уровень инфляции выше, чем прогнозировался. В связи с этим он предложил дополнительно единовременно выплатить пенсионерам в этом году по 10 тысяч рублей. Президент подчеркнул, что эта выплата должна коснуться всех категорий пенсионеров. Ранее правительство внесло на рассмотрение Государственной Думы законопроект о сохранении ожидаемого периода выплаты накопительной пенсии на 2022 год. Предлагаю дополнительно выплатить для пенсионеров в этом году, тоже осуществить разовую выплату в размере 10 тысяч рублей. Эта выплата в 10 тысяч рублей должна коснуться всех категорий пенсионеров. По оперативным данным авиалесоохраны на территории республики действует 50 природных пожаров. За сутки ликвидировано 15 на общей площади свыше 400 тысяч гектаров. На тушении задействовано более 2000 человек и 287 единиц техники, привлеченных органами управления Якутской территориальной подсистемы РСЧС и в рамках межведомственного маневрирования сил и средств МЧС России и Федерального резерва авиалесоохраны. Также слито 369 тонн воды и передислоцировано 153 человека. Приближенных и угрожающих населенным пунктам пожаров нет. Продолжает действовать 5 природных пожаров в 10-километровой зоне, из которых 3 пожара сейчас локализованы. В населенных пунктах Эргелях, Эдей, Петропавловск, Мельжикси и в заповеднике Ленские столбы задействованы специалисты МЧС России. Проводится работа по расширению минерализованных полос, тушению отдельных очагов и дотушиванию локализованных пожаров. В зависимости от погодных условий в плане на применение авиации МЧС России близ населенных пунктов Ильдикан, Петропавловск и природного парка Ленские столбы. Военную технику доставят в республику для тушения лесных пожаров. Во вторник следующей недели ожидается прибытие военной техники из Амурской области, которая будет задействована в Чурапчинском районе. Кроме того, сегодня, 23 августа, планируется переброска 3 тракторов из Усть-Алданского горного районов и Якутска в Усть-Майский район, где действует 13 очагов лесных пожаров, из которых 1 локализован. Отмечается, что ранее из Якутска туда уже доставили гусеничную тракторную технику, 2 тонны груза и 20 человек личного состава. В Якутии волонтеры и жители Нерюнгринского района высадили 10 тысяч саженцев корейского кедра. Акция «Сохраним лес» прошла в субботу в урочище Налды. Место для высадки новых деревьев выбрано не случайно. Больше 10 лет назад там бушевали сильные природные пожары. Огонь уничтожил почти 4000 гектаров леса. Участие в акции добровольное. Посадить дерево своими руками и вместе с тем помочь родному краю приехали волонтеры, юные экологи, студенты и школьники, сотрудники лесничеств и ветераны лесной отрасли. Всего почти 150 человек. Корейский кедр на этом месте высаживают впервые. Дерево сформирует орехово-промысловую зону для зверей и птиц и станет основной кормовой базой. К другим темам. 2 мужчин пропали без вести 19 и 20 августа, выехав на реку Вилюй. Как сообщили в пресс-центре службы спасения, 19 августа мужчина 1953 года рождения, проживающий в Вилюйске, выехал на моторной лодке вверх по течению реки Вилюй, и о его местонахождении до сих пор неизвестно. Также спасателям поступила информация, что в Верхневилюйском районе 20 августа около часу ночи по местному времени пропал мужчина 1968 года рождения. Со слов друзей, он утонул во время рыбалки. На местах происшествия работают водолазы, ведутся поиски.
В первом полугодии 2021 года объемы кредитования жителей Якутии выросли более чем на 40%. Сумма предоставленных кредитов составила 81 миллиард рублей против 56 миллиардов рублей в аналогичном периоде прошлого года. Как и в прошлом году, на потребительские кредиты пришлось 70% от общего объема средств, предоставленных банками населению. Треть составили ипотечные кредиты. Совокупная задолженность физических лиц по выданным в регионе кредитам достигла 240 миллиардов рублей, что на 17% больше, чем годом ранее. По итогам полугодия сумма денежных средств на вкладах жителей республики превысила прошлогодний показатель и составила 137 миллиардов рублей. Перейдем к эпидобстановке. На сегодняшний день в республике выявлено 140 новых случаев коронавирусной инфекции. В Якутске 78 случаев, в Вилюйске, Мирнинске, Момске районы по 7 случаев. Мегино-Кангаласский, Сунтарский районы по 6, Нерюнгринский, Чурапчинский районы по 5 случаев. Еще в 10 районах зарегистрировали от 1 до 4 заболевших. Сегодня коечный фонд составляет уже 1830 коек. Кроме того, на сегодняшний день мы планируем расширение коечной сети на территории города Якутска, и она составит практически 1000 коек. Количество госпитализированных лиц, к сожалению, не уменьшается. 30% всего населения, которые зафиксировано заболевание, поступают на больничную койку. Нас очень беспокоит, что большее количество с каждым днем у нас поступает детского населения. Сегодня мы курируем уже почти 1000 детей, которые находятся в наших стационарах либо на амбулаторном лечении. Как отметила Елена Борисова, сегодня на территории региона увеличивается количество больных детей. В связи с этим Министерство здравоохранения призывает проходить иммунизацию. Вместе с тем на брифинге подчеркнули, что с началом учебного года пройдет ежегодная акция против гриппа. Также хотела бы обратить ваше внимание, что у нас приближается ситуация по гриппу. В нашу республику ожидается поставка вакцин от гриппа. И мы планируем с начала учебного года, как и в прошлом году, провести акцию противогриппозной кампании именно в образовательных и дошкольных школьных учреждениях для детей. В Якутском медицинском колледже прошла торжественная церемония открытия мастерских по 4 компетенциям. В новом учебном году работу начнут оборудованные помещения на 36 рабочих мест для занятий по медицинскому и социальному уходу, лабораторному анализу, лечебной деятельности и ортопедической стоматологии. Денежные средства на подготовку мастерских колледж получил в итоге прохождения конкурсного отбора на предоставление гранта из федерального бюджета в рамках реализации программы образования. Так, для мастерских было приобретено свыше 200 единиц учебно-производственного и лабораторного оборудования на сумму более 14,5 миллионов рублей. Все приобретено, и наши лаборатории сейчас готовы 1 сентября принять наших студентов. Это новое. Первое новое, хочу сказать, что они дают студенту самостоятельно работать. То есть они автоматизированы, имеют обратную связь. Оценка дает компьютер и говорит, что правильно они делают, неправильно делают. То есть каждому студенту не надо подходить и объяснять, потому что сам компьютер или сам манекен оценка делает, что он справился или не справился. Сегодня важный день и памятная дата для студентов, преподавателей и сотрудников Северо-Восточного федерального университета. Якутский вуз отмечает 65-летие со дня образования. Именно 23 августа в 1956 году началась богатая история первого университета, ставшего оплотом развития республики, процветания и благополучия нескольких поколений якутян. С момента образования Якутский вуз преодолел путь от учебного заведения до крупнейшего научно-образовательного центра на Дальнем Востоке и в арктической зоне Российской Федерации. Мегинская Богородская церковь в селе Бютейдях Мегинского Кандагаласского района будет отреставрирована к своему 200-летнему юбилею в 2023 году. Об этом сообщил директор местного музейного комплекса Константин Родионов. Это уникальный памятник деревянного зодничества Якутии, построенный в 1823 году. Родионов отмечает, что как в год строительства, так и по сей день это самое большое здание церкви в республике. Высота 18 метров и ширина 26 метров.
Церковь будет отреставрирована по проекту «Сохраним памятники». Проект стартовал в мае 2019 года по инициативе главы региона Айсена Николаева. 3 этажа с колокольней. Это, например, 5-этажный каменный дом Якутска. И еще одна уникальность, что в 2-м этаже сохранилась фреска. Это единственная церковь, где сохранилась фреска, роспись от Урала до нашей Якутии. Робот Алекс компании «Промобот» на фестивале науки и технологий «Гик-Пикник» в пятницу провел церемонию бракосочетания будущего на теплоходе, курсирующем по Москве-реке. Подробности в нашем сюжете. По замыслу разработчиков желающие могли узаконить отношения даже те, которые возникли на мероприятии. В компании уверены, такой киберсотрудник ничем не хуже живого человека. Ведь робот-андроид может интегрироваться в бизнес-процессы. К примеру, Алекса научили заменять работников ЗАГСа и регистрировать браки. У нас Алекс сегодня осваивает новую профессию. Он будет регистрировать браки. У него подготовлена специальная речь для молодоженов, очень интересная, в стиле фестиваля. Робота сделали с искусственной кожей, волосами и глазами. Поэтому андроид так похож на живого человека. Алекс умеет выражать более 600 вариантов мимики. Двигать глазами, бровями, губами, поддерживать разговор и отвечать на вопросы. В 2021-м ежегодный фестиваль «Гик-Пикник» впервые провели на теплоходе. Гостей пригласили на набережную Тараса Шевченко, где представили автономных роботов, нейрокомпьютеры, цифровых двойников, а также зону виртуальной и дополненной реальности. Баржа – это пространство, да, гик-пикника. Сейчас, да, есть, присутствуют люди, которые интересуются технологиями, которые делают свой вклад в просвещение, в популяризацию науки. Здесь есть лекции, здесь есть интересные инсталляции. Это, в общем-то, пространство для тех, кто интересуется будущим. Ультрамарафон «Элтон Ультра-2021», проходивший в условиях 40-градусной жары и полупустыни в окрестностях минерального озера Эльтон Волгоградской области, подошел к концу в это воскресенье. «Элтон Ультра» стал самым главным событием фестиваля спорта, музыки и кибертехнологий. В уникальном марафоне на 201 километр, предполагающем 2 полных круга вдоль берега озера, приняло участие 49 человек. Участники пробежали дистанцию в условиях дополненной реальности при помощи смартфонов. По словам организаторов, главной целью марафона служит возможность познакомить участников с колоритом местности, а также шанс пробежать один из самых сложных маршрутов в мире. На протяжении всей дистанции полностью отсутствует тень. Между тем, марафон входит в топ-10 туристических мероприятий Волгоградской области. На этом у меня все. Всего доброго.